Как бы парадоксально не звучало, но вот это шумное открытие лишь затишье перед бурей. Впереди у участников конкурса 2 жарких тура профессионального мастерства. Первый тур – это урок непосредственно образовательное, вот такое действие, да. Второе конкурсное испытание первого тура – это педагогическое интервью. В результате первого тура будут выявлены 15 лауреатов по порядку. А затем вот эти 15 лауреатов будут проходить мастер-класс, блиц-турнир и образовательный форсаж. Примечательно, что подавляющее большинство учителей – это молодые педагоги. Впрочем, это не значит, что борьба будет легкой. Каждый из них уже победил однажды в своем районе. Ну и кроме того, от молодого учителя всегда ожидают какой-нибудь креатив. Я работаю учителем географии в течение 5 лет. Я из педагогической династии семьи Борисовых. Все у нас бабушка, дедушка, тети, дяди, они являются учителями. Как молодой педагог я всегда внедряю новые технологии, и изюминкой является физминутка, которая вклинена в тему урока. От этого конкурса точно можно ожидать новых, если не прорывных методик обучения. Тем более, что некоторые прибыли в Якутск, чтобы взять реванш, и настроены весьма серьезно. Мое участие на республиканском этапе конкурса «Учитель года» уже второе. Первый раз я участвовала в 2017 году, стала лауреатом республиканского конкурса. Ну, надеюсь, что в этом году тоже все получится. Я думаю, каждый, кто сюда пришел, нацелен на победу, а тогда смысл участия в конкурсах, мы прежде всего должны быть нацелены на победу. Итоги конкурса подведут уже в эту пятницу. Тогда же и станет известно, кто завоевал звание «Учитель года». К слову, оценят работу конкурсантов не только их более опытные коллеги, но и родители с детьми. Поэтому победу участника точно можно будет назвать народной. Саргалана Неустроева, Станислав Потапов, Виктор Дичковский, Якутск.